Ну игры с Харьковом всегда тяжелые, потому что они играют в свой быстрый баскетбол. Мы знали это, готовились к этому, но не сдержали, не забили 8 очков, это много. Так в целом мы забили сегодня 106, необычно для себя, как бы. Давали думаю... забивать игроки, да, Политехник? Я думаю, ну сыграли, я думаю, неплохую игру. Так что. Удалось восстановиться после игры в Италии и Венеции? Ну, как сказать, не знаю. Ну, лично я по себе чувствовал себя хорошо. Не знаю, как ребята, которые играют в очень большое количество времени в Лиге чемпионов. Ну, это тяжело такие перелеты, переезды. Мы, ну, думаю, мы потренировались одну тренировку за последние два дня, можно сказать. Поэтому даже три. Я думаю, в нормальном, нормальном состоянии. Спасибо. Виталий а, выпуск вам комментарий к матчу? Ну, по первой половине могу сказать, что, в принципе, весь план работал, потому что, так как Илья сказал, мы готовились к политехнику. Политехника играет, скажем, в свой баскетбол. Ребята используют максимум из того, что у них есть, они играют широко, пять человек по периметру, и стараются пробить один на один, очень много играют. И из этого, если ты им позволяешь и убежать еще, плюс быстрый прорыв, то, конечно, они из этого набирают много очков. По первой половине все было хорошо, там 31 очко они забили, и ребята забивают нам в третьей четверти 30 очков, из которых 20 забили в быстром прорыве, где мы не успевали вернуться в защиту. Потом, безусловно, один из лидеров команды, Рома Козлов, почувствовал игру и уже начал забивать в очень сложные броски. Также Тимур один на один там ну, очень сильно напрягает и может, знаете... Играть с полной свободой. И когда человек играет с полной свободой, очень многие вещи получаются. То есть тут в третьей четверти мы как бы проиграли всего 3 очка. Но 30 очков для нас, конечно, это непозволительно пропускать так много. По четвертой 16 очков, как бы 77 очков забили, конечно, многовато. Но по нападению все получалось. Выиграли подбор по всем показателям. Мы выигрывали. И плюс сегодня была одна из задач, которую я хотел преследовать в этой игре. Это для того, чтобы разгрузить. Всех ребят, чтобы ну, все сыграли пором. Илья сыграл 30 минут специально. Я с ним начал стартовые пятерки. А так все остальные 25, 20, 18, 18, 19, 19, 21, 26. Ну, то есть, как бы, распределить время, потому что график непростой. И как бы готовишься, и ты через день уже играешь в обед с Кремчугом опять на выезде, плюс плюс дорога. И есть только одна тренировка. Поэтому многие вещи получились, но, безусловно, есть над чем работать. И в первую очередь, опять же, ребята много забили из быстрого прорыва, где мы им позволили это сделать. А так целом хорошая игра. В этом сезоне вы потерпели два поражения дома, будильнику и Днепру. И ни одно поражение на выезде. Это можно следствие того, что на выезде вам удобнее играть или где лучше играть? Нет, я думаю, это не имеет значения. Я думаю, не имеет никакого значения. Но вы, конечно, дома приятно играть, потому что своя публика, атмосфера, свои кольца, ты не едешь дороги и так далее, безусловно. Ну, видите, дома два раза проиграли, получается, что если по статистике смотреть сухие цифры, то получается. Вы играете в двух турнирах, Лига Чемпионов и Насколько уровень разнится и насколько тяжело перестраиваться с матчей одного турнира на другой ну, знаете, уровень, конечно, очень, очень сильно разнится, потому что там ты играешь, если все следят, конечно, за командами, которые играют против нас, то играют игроки очень высокого класса. Ну, очень высокого класса, тут без преувеличения. Если та же Венеция, мы посмотрим первый номер, Маркус Хейнс, который играл, он играл и в Панатинайкосе, и в Пурио то есть у человека послужной список. Тот же Майкл Брамас, который грек играл и за сборную, и играет, проиграл тоже в Панатинайкосе много лет, то есть игроки очень высокого уровня. Если мы возьмем лиман, жилобали, я думаю, не, не надо представлять этого человека. То есть, знаете, безусловно, уровень очень высокий. И разница, еще разница в том, что когда ты готовишься к таким играм, там важны мелочи. То есть там, если ты, например, на нашем чемпионате можешь допустить ошибку, тебя не накажут то или накажут на второй или третий раз, то там, если ты допустил ошибку, тебя тут же, тут же наказали, мгновенно. То есть в этом как бы разница, скажем так, уровень, знаете. Поэтому каждый раз, когда играешь в Лигу Чемпионов, и если ты допускаешь больше 12 ошибок, то шансов практически нет выиграть. И если вспомните нашу последнюю игру с Венецией, мы играли хорошо, скажем, 35 минут, и у нас 19 потерь. Ну, то есть это недопустимо. Это даже Сегодня, посмотрите, мы сделали 12, и ребята из политехники сделали тоже 12. Знаете, это еще туда-сюда. Но стараться, для того, чтобы выиграть, нам, условно, у таких сильных команд нужно стараться, чтобы было меньше 10. Тогда есть какие-то шансы. А так разница, конечно, очень сильная. На тренировках тренер разбирал тактику защиты, подстраховка игрока. После заслона мы знаем, что Джейми Смит много играет с мячом, очень много играет пик н с большим своим. И готовились к нему, но все равно вначале мы не сдержали Джейми Смита, потом он присел, нам стало немножко полегче, но все равно мы пропускали других игроков за счет своей подстраховки, не успевали вернуться к своим игрокам или же проваливались и нам забивали или открытые броски трехочковые или из-под кольца задавливали, так как у нас сегодня не было достаточно больших, пару ребят заболело. Ну, как бы в этом причина, понятно, уровень и класс химика выше, чем нашей команды. Мы как могли боролись, но так. Груз ответственности был перед игроками? Или играли свободно, что в принципе это лидер, вы только дебютанты в этом сезоне? Ну, определенный был, но не такой, как э, мог бы быть. Да, в какой-то степени понимали, что нам будет э, трудно, но с другой стороны, в психологическом плане настраивали себя, что нужно с такими командами играть, преодолевать себя и дальше накатывать свою игру и в защите играть, стараться правильно, как разбираем в тренировках, и в нападении корректировать свои моменты. Тимур, вопрос к вам. В первой четверти очень много пропустили как очков бросков. Почему? Не удержали игроков? Ну, да, действительно, если посмотреть, сегодня колоссальный процент попадания у химика 52% из-за дуги – это ну, очень сложно о чем-то говорить о победе с таким процентом если соперник столько забивает. Да, действительно, как, бы, как Рома правильно сказал, пытаясь Постраховывать игроков под кольцо, потому что у них колоссальное преимущество именно в этой позиции, то получалось, мы жертвовали тем, что оставались игроки на периметре свободные. Ну, так получилось, что они действительно забивали, использовали возможность для атаки из-за дуги трехочковой и реализовывали. Потом немного мы, конечно, эту ситуацию исправили в третьей четверти. И, ну, в целом очень сложно было действительно играть, потому что либо мы под кольцом сконцентрируемся силами, либо как бы, на трех очков и тогда провалимся под кольцом. Исполняя обязанности главного тренера, вы в последних играх даете возможность играть молодым игрокам. Как они себя чувствуют? Ну, мы, ребята, молодцы, они ответственно подходят к этому моменту, потому что у нас, к сожалению, именно на эту игру еще и пару игроков заболело, как Рома сказал, и возможность молодым поиграть выпала еще больше. Поэтому ребята уже настраиваются изначально, что они будут играть и действительно, когда они входят на площадку, уже они показывают какую-то игру. Вот Илья Чугунов сегодня неплохо все проявил в борьбе. Он и на щите боролся, в защите отстоял в некоторые моменты, даже забил очки. Вот, поэтому как бы, это положительный момент в нашей ситуации. Молодые как бы, играют и развиваются. Как бы, дай Бог, чтобы они продолжали это делать дальше. В воскресенье у вас последняя работа, баскетбольный клуб Бифа. Что вы можете сказать о этом сопернике? Какой прогноз на Ну, Соперник прежде всего очень волевой характерный. Они в последнее время играют очень сбалансированно, и у них достаточное количество побед для как бы, своей команды. Я знаю, что они еще усилились игроком. Посмотрим, насколько как бы этот игрок войдет в ритм их игры, но команда очень быстро бежит в прорыв хорошо, борется на щите и в целом как бы так цепко играет в защите. Поэтому будем готовиться, настраиваться, как говорится, зализывать раны, восстанавливаться вот, и уже выходить на игру с Одессой, опять же бороться и сражаться за как бы, результат, за пол развитие как бы, в своей игре, в тактике, в защите и вопадении. Можно ли надеяться, что Майк Лопес восстановится? Ну, он сейчас еще пока в процессе болезни. Вот. Я думаю, что день-два, даже если он уже как бы, выздоровеет, он не будет в той форме, которая необходима для борьбы, для игры. Поэтому э, посмотрим. Но ну, пока мы надеемся только на тех игроков, которые сейчас в строю, готовы и хотят играть впереди у вас еще третий круг, то есть 11 матчей еще остается, и теоретически шансы на плей-офф не потеряли За счет чего, на ваш взгляд, можно было зацепиться все ну, сложно говорить и тянуться к плей-оффу, потому что нужно решать каждый момент ситуацию сегодняшнюю, то есть от игры к игре. Поэтому главное нам разобраться со своей игрой, как бы отрабатывать определенные моменты и уже это перекладывать на матчи против соперников. И тогда будем видеть, насколько мы приближаемся к победам, и, а дальше уже и говорить о турнирном положении.